откроют. Я экономлю, просто у нас ипотека. Нет, Данечка, у нас двухкомнатная квартира, понятно? А у тебя ипотека. Ну, это вот. Колечко сымай, что ты сидишь? Да ну я же говорю, а вот смотрите, вот видите, вот это настоящее золото. А это алюминий. Позолота, видите разницу? Ты что творишь-то? Это цепочка от деда досталась, это реликвия семейная. Ну что я сделаю, если на мне экономишь? Да я не экономлю, это платина. Ну я же говорю, не золото, платина какая-то. Платина? Снимай кольцо! Сейчас. Что-то не снимается. Наверное, давление, горы, я не знаю, не снимается. А можно, в принципе, прям с пальцем так, тик, и все его. Чего? Ну что тебе в телефоне лазить, какая разница, 4 пальцев, вот так вот.